Так кто же настоящий злодей в отеле Хазбин? Здорово! Серпентиус, первый грешник, который попал в рай. Ведь, судя по всему, до этого ни один грешник не мог попасть в рай, искупив свою вину. Но почему ни один грешник за все время существования ада не попал в рай? Почему же именно Серпентиус стал первым, кто смог искупить свою вину, будучи грешником? Думаю, вы, как и я, уже успели посмотреть последние серии Отель Хазбин. Чарли со своими друзьями и толпой каннибалов смогла противостоять ангелам. Но в ходе этой битвы Серпентиус погиб от руки Адама. Но смерть его мне не очень понравилась. Он поборол в себе слабость, решил выступить против Адама, признался девушке любви перед тем, как пожертвовать собой, хотел помешать Адаму и нанести ему хоть какой-то урон. И да, его стерли за 1 секунду. Он не успел даже поцарапать Адама, не то чтобы нанести ему урон. И не знаю, был ли это лютый слив персонажа, или же такая задумка, но думаю, нам могли бы хотя бы показать, что он умер в какой-либо битве, а не просто от щелчка пальцами. Но Серпентиус после смерти не просто исчез, а попал на небеса. Весь мультфильм пытается нам показать ангелов, как злодеев, а демонов, как невинных бедняжек. Но настолько ли злые на самом деле ангелы? На самом деле большинство ангелов даже не знают про истребление демонов. И даже ангел, который истребляет демонов, поистине верят в то, что они делают это только ради защиты небес. Иногда это даже приводит к маниакальному желанию убивать грешников. Ангелы, которые занимаются зачисткой, не приемлят милосердия к грешникам. Они их презирают, боятся, что если когда-нибудь грешники попадут в рай, то они уничтожат там все. Ведь даже если грешник ведет себя очень по-доброму и почти ничем не отличается от обычного ангела, он все еще является грешником. Как выяснилось, даже сами ангелы не знают, по каким критериям люди попадают в рай. И если грешник находится в аду, значит там ему и место. Но как я уже и говорил, ангелы по своей природе не кровожадные и не хотят грешникам смерти. На самом деле они просто боятся грешников. Если грешники попали в ад, то значит они зло. А если зло начинает создавать армию для захвата рая, то они возьмут в руки оружие и начнут их истреблять. Ведь на самом деле настоящим злодеем являются не ангелы и не грешники. Настоящий злодей — это Лилит, первая женщина, наряду с первым мужчиной Адамом. Именно она подговорила Люцифера дать Еве то самое яблоко, которое высвободило тьму в сердцах людей. И да, я считаю, что именно Лилит подговорила Люцифера, чтобы он дал Еве то самое яблоко, которое высвободило тьму. Я думаю, вы уже заметили, что Люциферу незачем было давать Еве яблоко, зная, что оно может высвободить тьму. Ведь он сам презирает грешников, говоря, что именно они виноваты в их несчастье. Сам же Люцифер был таким добреньким, наивным ангелом, и когда он решил пожалеть Лилит, он поверил в то, что Адам издевался над Лилит и пытался поставить себя выше, чем она. Но зачем же ему нужно было это делать? Ведь еще тогда Адам был счастлив, ведь он жил в Эдеме, в райском саду, где нет никаких проблем, и он может наслаждаться беззаботной жизнью. Настолько яростно ненавидеть демонов он стал только лишь после того, как Люцифер под уговорки Лилит испортил ему жизнь, дав то самое злополучное яблоко Еве. Хоть сам Адам не вкушал тот запретный плод, но жизнь его точно стала хуже, ведь тьма освободилась, и о беззаботной жизни Адам уже мог и не мечтать. Лилит своими действиями испортила жизнь не только Адаму, а также миллионам грешников. Именно Лилит начала собирать армию демонов для восстания, после чего ангелы и решили начать истребление демонов. Если бы грешники просто находились в аду и не пытались восстать против ангелов, они бы могли жить счастливой жизнью и там, ведь люди, совершившие грех, хоть и отправляются в ад, где находятся все остальные демоны, но в их страданиях никак не виноваты ангелы. Ведь сами демоны виноваты в своих страданиях и страданиях всех остальных. Ведь если не считать ежегодные зачистки, единственным врагом для демона в аду является другой демон. Желая власти, демоны начинают убивать друг друга, принося тем самым страдания остальным. Каждый из них думает, если я сейчас не принесу страдания другому и не стану сильнее, то я от этого еще больше пострадаю. Если бы даже все эти демоны попали в рай, то жить никому бы из них не стало лучше, потому что страдают они не из-за того, что находятся в аду, а из того, что они сами создают этот ад. Хоть многие грешники страдают в аду, но остальные от этого поистине кайфуют. Ведь в аду нет никаких правил, и никто не остановит их перед тем, чтобы совершить грех. Ну а перед тем, как мы продолжим ролик, хотел бы попросить тебя подписаться, ведь очень большое количество зрителей смотрит меня без подписки. А также не забывай заходить в мой телеграм-канал, а мы продолжаем. Но остается вопрос, как же Серпентиус смог попасть в рай? Можно предположить, что курсы Чарли с какой-то стороны сработали,
заработали, но я думаю, все дело заключается в другом. Как я понял, Серпентиус не заключал ни с кем контракт на свою душу, и поэтому он был сам себе владельцем. Думаю, это и есть ключ к тому, чтобы вознестись в рай. Ведь даже если ты станешь добрым и исправишь все свои грехи, попасть на небеса у тебя не получится. Ведь ты уже не являешься хозяином своей души. Твоя душа полностью принадлежит тому, с кем ты заключил контракт. Думаю, даже если кто-то и пытался до Серпентиуса стать добрым и искупить свою вину, то чаще всего он приходил к этому именно из-за того, что жил несчастливо и уже кому-то отдал свою душу. Он хотел искупиться и попасть в рай именно чтобы перестать быть рабом. Таким образом, если твоя душа очистится и не будет принадлежать кому-то, то ты сможешь вознестись на небеса. Думаю, именно по такой логике Серпентиус попал в рай. Но если вам понравился этот ролик, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, заходите в мой телеграм-канал, а я погнал!